Не слушали своего президента? Чего? Президента, говорит, своего не слушали сегодня? Слушал, да. Ну, что скажете? Ну, да вот я вот один такой вопрос сказал. Ну, вот как бы мы договорились, все договорились о прекращении, как бы сказать, воздушных атак. А на сегодняшний Нет. день, на сегодняшний день. Если точно, на энергетику. Ну, просто. нет, когда пер... вы, наверное, смотрели попозже, или сейчас прямо первые вопросы, которые начали ему задавать? Вы имеете в виду Зеленского, правильно? Да, первый вопрос, который ему задали. Хер его, Ну, сразу, прямо начало. Он сказал, ну, что можно сказать? Вот посмотрю на воздушные тревоги. Говорили, что уже перемирие, но тревоги идут почти... Больше половины на территории Украины. Вот и все. Странно. А как вообще вот, Путин поговорил с Трампом и тут же должно все прекратиться? Или как это? Вообще? А как вы думаете, как должно быть? Вообще не должно быть никаких переговоров. Мне кажется, как вы думаете, вот лично я мое мнение и ваше вы за переговоры или против переговоров? Ну мне кажется, что Запад хочет надурить нас. Не, не, не. Мы же не будем говорить про Запад. Мы давайте будем спрашивать. Это Украина и Россия. А о чем говорить? москаляку геляку у вас такая позиция, правильно? А, вы, а у вас спасай Россию. Не, это же долго. Вообще-то, а не Вы в этом уверены, да? Ну, в пословице говорится а Я, жду. я, Я вас спрашиваю, вы в этом уверены или нет? Что, что у нас хотят украинцев. Нет, нет, это... спасай Россию или нет? Ну, я такого не слышал. А забей, раз. забейте у себя, бей России. Любому, я? На любом ресурсе. Я? На любом ресурсе. Я много с кем общался. Я а спрашиваю, вы на любом ресурсе забейте. Хорошо, вы... хорошо, хорошо. А вы с какого города? Я Ивана франковская область. А, ну, у вас там своя специфика. Я ж понял, забей на любом ресурсе и посмотришь, э, где и когда было написано вот это. Начало. Да я не знаю. А у а не... вас а, Ивано-Франковская, сказали, да? Это. Нет, Самый это сказали как раз, если не ошибаюсь, в Москве. Да? Да. Черт, Короче говоря, вообще да, не Я Понял, понял это ты забивать не будешь. Слушай, а вот скажи, вот, например, даже такая песня «Я русский, я русский» – это не признак нацизма? Это дебильная песня, но это не признак нацизма. Не признак. Смотри, русский православный фашизм, в который идут демонстрации, это, вернее, не демонстрации, а хода. Это нацист? Да я, я такого что-то тоже не припомню. Забей, русский православный фашизм. Ой, ну смотри, как могут быть русские фашисты? Ну вы сюда? забейте, русский православный фашизм. Слушай, что мне все время интернет? Я хочу с живым человеком поговорить. Ну, я понял, буду... я, я видишь, я, это я, ты я, это я, не, не веришь. А ты, Русич, ты знаешь такого или нет? Знаю. А ты слышал, что он как бы выступая на, на то телевидение, он говорил, что... Я, вы мне не обижаете, не обижайте, чтобы его не обижали. Говорит, я нацист, и этим горжусь, я даже могу зигануть, прямо в прямом эфире. Ну, на Украине все таких больше. Ну, я спрашиваю, покажите мне хотя бы одного. Хотя бы одного? А. А, ну, вот, например, Зеленский. Вот. Зеленский, хорошо, смотрите. Давайте мы возьмем такое дело. Такое дело такое дело. Вот смотрите, если вы будете выбираться ну, через пять лет, ну, пять лет выборы, ну, и самый дольше вы имеете право быть только два срока. Понимаете? Можете ли вы за пять лет, или у вас шесть, у нас пять лет, там у вас раньше было четыре года, можете ли вы за пять лет создать нацистскую партию? Вот смотрите, в России вообще невозможно создать нацистскую партию, потому что у нас очень много народов. Я, если а, ты хочешь, я уча... если хочешь сказать, что русский какой-то эксклюзивный народ, тогда ты можешь отказаться от при, при Балтики, от Поволжья, от Якутии, от всего на свете. Поэтому а, понял. Вариант с русским, что русский... Это можно делать в Германии, например. А, в Германии можно... Было. Да? Гитлеру можно было делать. А Евреев объявить изгоем и все. А -а. Правильно? Ага, понял, да. На Украине можно делать, говорить, москаляку-нагеляку. Украина для украинцев. Украина понадобится. Что, что, слушайте, да, да, давайте, скажите, э, существует ли у вас в Российской Федерации превосходство вашей нации над другими? Ну, типа, говорят, русские Нет. везде. Нет. Нету, да? А есть? Ну, Путин сказал, что мы русские везде. То, что политики говорят, что я же не говорю, ты мы Путин говорит. Так, ну, Нет, ну, везде, да. везде, везде, во всем мире. Я и в Нью-Йорке видел русских и что то Я, я вас спросил, ну, вы слышите, что я вас спросил. Я спросил, вера в превосходство, что вы самые большие и самые мощные Нет, есть у вас? Вот у меня нету. А в России? Не знаю, что вы взяли. А почему вы говорите, что Украины нету и такой нации, как украинцев, нету? Ну, нация – это буржуазное понятие. Ладно, это другая песня. Они начали формироваться в 19 веке, правильно? Правильно. А что раньше было, Украина либо Российская империя? Раньше была там Россия. А где вы живете, там была сжечь посполита. Я вас спрашиваю, что раньше было, Украина либо Российская империя? А, вообще в мире появилось, что раньше? Да. Ну, понятие Украина когда появилось? Ну, так же я бы, как бы кто раньше был? Ну, я думаю, максимум при Богдане где-то в 16 веке, наверное, максимум. Ну, я как, да да-да-да, тут как В 16 веке термин, хотя термин Украина обозначал вообще земли Украины. Была у нас немецкая Украина. Так где такое есть земли Украины? Например, Бадан... Псков, Псков. В 16 веке говорили, что это немецкая Украина. А то, что возле Литвы, или Литовского. Но я я же вас спросил, что раньше было? Украина, либо Российская империя? Раньше было княжество Киевское, Черниговское. ясно. Когда Нет? праздновалось 300-летие воссоединения Украины с Россией? 1900... 900... Ну, допустим, в 60-м. Ну, нет, ну там 54-м. Ну, черт с ним. Ага. А если минус 300, когда это было? Богдан Хмельницкий. Ну, вот, я же минус 300, я же не знаю, кто подписывал. 1654. А когда родилась Российская империя? Империя именно вас интересует. Ага. При Петре. Значит, 1721. -м. Да. Так что раньше было, Украина либо Российская империя? А то у Богдана была Украина. Ну а как же. Там Гетман Украины. Гетман Украины. Если я даже портрет итальянец какой-то там писал. Гетман Украины. Слушай, и, кстати, опа, когда... Стой. Вот как странно. А я читал Синкевича про эти вещи, да? Ага. Мечом и... Как там называется? Знаете? Не, не знаю. А вот первые его воспоминания об Украине, первые воспоминания об Украине было 1187 год. Вот ты дивися. видишь. Вот ты адже ви А же вы украинскую мову знаете, да? Я в Киеве учился. Ну, правда там мову не слышал. А в Киеве де, де учились? Киевский торгово-экономический институт. А, ага. Ну До у меня дочка тоже заканчивала. В каком? В советское время? Нет, не, сейчас. Не, а? Чуете, что я уже такие, чуете? Ну, я так подумал, что мы ровесники. А вы какого года? Я 61. Вы так и старше меня, что да? Бывает. Ну Может, да. Драк. Подожди. Дочка ваша закончила. Но. В каком году? Да, давно. Сколько это рахует? 17 лет тому назад. А, подождите. 60... А вы 61 -го. А, ну это же я учился. То ваша дочь. Все, я понял. Так это, который на станции метро сейчас называется Лесная? Или Лесова, правильно? Лесова, да. да. А при мне это была Пионерская еще. Понимаешь? Ну, может быть, сейчас весна, да. Ну, я-то не киевский, я с Ивана Франкиевского. А я ж понял. А у нас был кто-то с Ивана Франковского. Пошли в советскую армию служить, и вообще никаких проблем не было. Русские, украинцы, никто никому ничего не доказывал, что вы знаете, вы знаете, я вам скажу такие. Кажу таке, Я теж, як то кажуть, не задумувався у свої роки. Я співав таку пісню. Я другої такої страни не знаю, де так вольно дишить чоловік. Коли я приїжджав до діда, коли я був малим, десь років 4, 5, 6, я ніяк не міг розуміти, чого мій дід казав, каже, цих комуністів треба знищувати, це не люди. Ви як свободно було в Советском Союзі? В Можно Радянском я Союзе вам... Дед мог вам такие вещи говорить. Можно а? я вам продолжу? Можно. А так Почему? Оказалось, почему? А тому оказалось, что у деда забрали хату, забрали землю, забрали корил, худобу. я помню, что дед сказал, шесть плугов, шесть плугов эти кацапы забрали. Понимаете? А в больше, что? Это же Ивано-Франковский было. Ну, я ж вам пояснив, а ви А это була яка країна? тоді? Україна була. Потім його забрали з будинку, його, жінку. В якому роді? В якому році? В О, году? Я не знаю, це в 39-му, 38-му році. От чекайте, там же була Польща. Ну що, ні. Польща тяж, ж була. Мені тяжко. А що було, наприклад, 32-й, 1933 рік? Що було в 1937 Чекайте, ваш дід. Була й Польща, були і Польща, були переселенці, був 32-й, 33-й. Де, де, де люди, була колективізація, де забирали вколо, забирали все вже, у я маю на увазі, навіть у Жириновського діда забрали да, цукровий завод. Розумієте, ви починаєте, там Польща була, була Польща. От, смотрите, Дед ваш кем по потерпів? в Польщі или в Радянському Союзі. В Радянському Союзі Сталін забрав, а там чому посадили, що 8 років сидів, бандерівцем міністерство трошки возив. Вот. Так, 61 так, го все, да? все, О, все значить, я понял. Дід вас запустим. Я, я, ну, я, я, я вам тут розказую, а ви починаєте перебивати. Ну, я хочу уточнить, ви. Мені уточните, я вам скіт тільки що поясню. Ні, ненавидів. Комуністів, за рахунок того, що забрали в нього поле, хату, виселили його з їх пожитками. Це він, жінка, і троє дівчат і один хлопчик. Це тато. мій. І куди виселили? його виселили? Виселили за 200 кілометрів від свого житла. Де було? А теща моя, тща моя. Коли її тато. Був в Німеччині, знав німецьку мову. В Австрії получив е, сан священника, приїхав сюди на територію. І коли в німці напали на Радянський Союз, він пішов на передову. І, значить, на передові вчив англі... е, німецької мови. НКВД виділи. Це 41-й рік. Розстріляли його і жінку. Лишилося тьоща і ще п'ятеро. Їх сестер, братів не було. Одна, до речі, в Росії виїхала. Німці захватили наше місто, але коли прийшли НКВД, а Тьоші було 17 років. і тещу в підвал, Кошмар. А тьошу сюди в підвал, НКВД, 17-18 років було. Били так по вухах, що вона стала на все життя глухою. От ваша доброта. А гулаки туди-сюди, давай займаємо. Майся чимась тобі то, мабуть, це не інтересно. Нацист нацист?